В рамках уголовного дела по заявлению некой колесник был наложен арест на одну двенадцатую часть всех квартир нашего дома. Странность в том, что ходатайство следователя согласовывал прокурор Беляевского района. Вот, я уже не говорю о каких-то юридических тонкостях, то что арест обычно накладывается, когда есть оглашение подозрения кому-то. То есть тут нет ни подозреваемого, ни потерпевшего. И причем тут беляевский прокурор э, совершенно непонятно. И еще такой интересный момент, что Колесник с 2021 -го года уехала в Турцию, и с тех пор она вообще не возвращалась. Кто-то ее имени оформляет. Э, пишет и действительно ли в курсе она всех этих своих заявлений и ареста нашего дома тоже непонятно. Как может быть вещественным доказательством Она 12 часть квартиры? Квартиры примерно там 50 квадратных метров, то есть это одна 12 это от 3 до 4 метров в аресте. Какие именно из 4 метров квартиры в аресте находятся и что это значит? То есть, ну, никакой разумности вообще нет к этому подходу. То есть, это явно какой-то заказ, как бы, на мой взгляд, и люди являются заложниками этой ситуации. До войны была приобретена квартира, получены права собственности, вот. И на сегодняшний момент я вот для дочери приобретала квартиру. Но как бы, как бы я ни ремонт не смогла там сделать, потому что происходит вся ситуация с вот этим вот арестом имущества. И даже если честно, я бы ее сейчас хотела бы продать. А сегодня мало того, что я не могу этого сделать, так еще меня вводят в дополнительные расходы, потому что мне нужно все время обороняться в каких-то судах из-за того, что происходит вот эта ситуация. Вот. И, честно говоря, просто, ну, вы знаете, настолько это бьет по моральному состоянию, не только по материальному, но и по моральному состоянию, потому что в стране такое происходит и идет война, а вот есть люди, которые занимаются такими вещами. Вот это очень больно и тяжело наблюдать, вот, потому что действительно, как бы получается, что это ну, своего рода мародерство. Скажите, пожалуйста, когда я смогу зайти в свою квартиру, открыть своим ключом? и начать там жить. Как долго будет длиться это издевательство и как скоро я смогу зайти в свою квартиру, приобретенную на законных основаниях. Никто ничего не поясняет. Я, как порядный, порядная людина, сплатила все кошти, выполнила умови договора, тем самым Забудовник теж виконав всі умови договору і спустя рік після отримання прав власності я дізнаюся, що на квартину наладжено арест розмірі однієї 12 Через тиждень прийдуть люди в костюмчиках чорненьких і скажуть, шановні, це вже не ваша власність. Як це так? Я считаю, что это дело не абсолютно не владельцев и не жильцов квартир. Это дело двух человек, которые не могут поделить какие-то свои договоренности, деньги между строительной компанией, которая Деком, и между госпожой Колесник, не знаю, кто она и каким образом она имеет отношение к нашим квартирам. Это разбирательство между двумя этими лицами и каким образом владельцы квартир и к этому имеют отношение, которые полностью все выплатили и получили право собственности, я не понимаю. Сегодня, к сожалению, не собралось достаточного количества людей, которые очень хотят снять свои аресты. Вот. Но мы все, кто в городе, пришли и хотим очень попросить тех людей, которые устраивают все эти схемы, отстать от обычных людей, не трогать их и разбираться между собой на вашем уровне. Огромная к вам просьба. Дальше будем двигаться со своей стороны вот, и отстаивать свои интересы.